Однажды корова, лошадь и собака заспорили между собой, кого из них хозяин больше любит. «Конечно, меня», — говорит лошадь. «Я ему помогаю, дрова из леса вожу, поле пашу, сам он на мне в город ездит, пропал бы без меня». «Ну, нет, хозяин любит больше меня», — говорит корова. «Я всю его семью молоком кормлю». «Нет, меня», — ворчит собака. «Я его досторожу». Подслушал хозяин этот спор и говорит: «Перестаньте споры по-пустому. Все вы мне нужны, и каждый из вас хорош на своем месте». Стоял узкий мостик через ручей. Два упрямых козлика встретились однажды у моста. «Уступи мне дорогу», — сказал один козленок. «Ни за что, я старше тебя, и не мне уступать дорогу». Тут оба столкнулись крепкими лбами, сцепились рогами и стали драться-бодаться. Но мост был мокрый, оба упрямца поскользнулись и полетели прямо в воду. Мокрые вылезли козлята из воды. А тут и хозяйка Настенька подоспела, отругала козлят, и они медленно поплелись домой.